Он как ребенок. Я собираюсь, он чувствует, что я уезжаю. И вот он смотрит, чтобы его не оставили, просто вот тебя поедает взглядом, посмотришь, жалко становится. Ну ладно, возьму. Собака выбирает всегда себе хозяина и будет с ревностью на других смотреть и следом бегать. Но вот он у меня с одной тарелки, можно сказать, едим. Это преданнейший, надежный человек. Люди не могут, наверное, быть такими преданными, как собаки.